Это русская. Привет, ты русский? Привет, я русский, Тебе есть 18 лет русский? да. О чем хочешь пообщаться русский? Не обязательно каждый раз вставлять мою национальность. У тебя нету национальности, у тебя есть этническое происхождение. По национальности ты россиянин, поверь мне. То есть, Ну, по бля, национальности ты россиянин. У тебя паспорт гражданина Российской сука, я могу быть, Федерации. я могу быть россиянином, даже если я уйгур. Так о чем я тебе и говорю, что по национальности ты россиянин, даже если уйгур. А по этническому происхождению ты русский. А с каких пор у нас национальность и этническое происхождение это какие-то два отдаленных разных понятия? Ну, ты ж только что сам ответил на этот вопрос. Уйгур по этническому происхождению уйгур, а по национальности он россиянин, потому что он живет на территории Российской Федерации Нет, и он имеет просто гражданин паспорт России. этого государства. Это не национальность называется, это Тебе это называется понятно? национальность. Национальность приравнивается в современном мире к гражданству. У тебя национальности русской нету, потому что нету русского государства. Поэтому Так, успокойся. хорошо, дайте Ты тогда русский по тоже, этническому тоже происхождению. Что еще этот... хотел спросить? Не, спросить ничего не хотел, можете спросить. Что хотел рассказать? Тебя Да, что-то можно спросить? да. Имеют ли русские отдельное государство, отдельную республику в Российской Федерации? Это сейчас будет отсылка на то, что типа Да или многонациональная страна. нет? Нет, я не отвечаю на, Да как или это нет? называется. Имеют ли Нет, я русские... отвечаю только развернуто. Я имею право ответить развернуто. Нет, я хотел бы попроще, без развернутого. Но это вы бы хотели, я бы так не А я хотел, потому просил бы что тебя я ответить однозначно, просто, имеют ли русские во-первых, я ваш вопрос не свое... понял Ну до конца, смотри, в что составе Российской Федерации есть Республика Татарстан, есть так, Республика Чечня, есть Республика так, Бурятия и так, Саха-Якутия, и каждый так. имеет свою конституцию, где написано, что они республика в составе Российской Федерации. И если в составе Российской Федерации русская республика, Ну, как таковой Русской Республики нет. все, нету русской нации. Есть россияне, есть этнические русские. Подожди, русской нации, нету русской нации? Есть русский этнос, но нету русской нации. Вот когда у вас, у русских, появится русская республика в составе Российской Федерации, вы будете нацией. Я Ну вот секрет так оно открою, вы тоже делается. русский. Что? Я секрет открою, вы тоже русский. Я украинец по этническому происхождению и гражданин Украины. У меня совпадает этническое происхождение и гражданство. Так что ты Если ошибаешься. Если я сейчас возьму у вас тест ДНК и возьму свой тест ДНК, у нас он совпадет по группе почти на Мама моя 99%. родная, ты биологию учил? Нет. Оно и видно. Ну, ДНК я общался с описывает, теми людьми, кто я учил. тебе расскажу, ДНК описывает популяцию, но не этнос, никоим образом. Сходи к учителю биологии и спроси у нее, что описывает ДНК. Этнос, нацию или популяцию? Зачем вы оперируете терминами, когда даже не знаете их определения? Я Популяция– знаю их это определение. совокупность каких-то живых существ. А человек есть живое существо с передающимся... Тогда мы все к одной популяции относимся, Нет, по-вашему. мы Да, так и разные есть. Мы популяции. все к одной популяции. Нет. Ну да, еще скажите то, что у нас там разная форма черепа, и мне надо в печку запихнуть, Нет, а в вам надо печку строить тебя вашу не нацию надо высшую. запихивать. Это твои предки запихивали евреев в печки. Какие мои предки? Русские. Кто русские? Ну, запихивали евреев в предки. Например, русская освободительная армия, русская освободительная национальная армия, РОНА, дивизия 30 и 31 СС, русские дивизии, дивизия Каминского, Локотская Да, республика, предатели были, русская предатели была. были. Вот это были твои предки. Русские. Да, Да. это, во-первых, Советские люди, это я тебя разочарую. Советские советские люди люди были не только... защищали Советский Знаете, что у Союз. украинцев тоже предателей много было? Какие национальные формирования украинские ты можешь назвать? Ну, например, Степан Бандера. Вам Что, эта фигура о он чем-нибудь предал говорит? Советский Союз? Да. А он был гражданином Советского Союза, чтобы его предать? Ну, кстати говоря, Еще насчет раз, предал я вопрос точно не тебе могу сказать. задаю русский. Бандера был гражданином Советского Союза и предал Советский Союз? Он, Да или нет?
Нет, он не был гражданином Союза, Как но он он... мог был предателем быть Советского Союза, чувак? Хорошо, он не предатель Советского Союза, но он служил Гитлеру напрямую. Каким Геббельсу. образом? Напрямую Напрямую приведи пример. все дивизии СС по своему регламенту служат напрямую Все Гитлеру и дивизии Геббельсу. СС была только одна украинская дивизия СС 13-я Галичина. Бандера был категорическим противником создания этой дивизии, но ты, видать, об этом не знаешь. Посмотри в Википедию, почитай про СС Галичина, можешь прямо сейчас. И там четко написано, поддерживал ли эту дивизию Бандера. Так мы возвращаемся к Бандере. Кого и О когда чем он я говорю? предал? Что у вас во Львове Как стоит памятник кого этого? и когда предал Бандера? Он предал человечность. Какую человечность он предал? Эта сука поддержала убийство людей, ни в чем не повинных. Каких людей и каким образом поддержал? Он... Доказательства. Читаем, Открывай хорошо. Википедию. Давай, Википедию открывай. Не, мне Википедия мне не А нравится. что тебе нравится? Ты сразу источник скажи мне, русский юноша. Окей, хорошо, Источник. Википедия. Ну, Википедия просто самая удобная, но Открывай это... Википедию и Хорошо. читай о тех людях, которые, как ты сказала, ну сформулируй еще раз. Что именно? Ну, что он предал человечность, потому что он что? 21 октября 1933 года. Так, Секунду. Это ну, про кого вообще? я не знаю. Кто такой Микола Лемик? Я такого не знаю. Ну, Первый раз почитай слышу. про него. Мы сейчас про Бандеру говорим. Так чем предал Бандера человечность? Прямой службой Гитлеру? Доказательство в студию. О прямой службе Гитлеру. Сейчас найду информацию. Не найдешь информацию, а еще и скажешь, откуда ты ее взял. И критически ли Хорошо. ты ее обработал. Ну, подготовка восстания на территории Что СССР, ты это, в принципе, читаешь? понятно. Сразу источник говоришь. А потом Википедия, я же читаешь. сказал, изначально Так, Википедия. Википедия. Какую статью Ну, ты читаешь в Википедии? сейчас я читаю Какую статью статью? Степан Бандера. Отлично, продолжаем. Ищешь, где персонально Бандера служил Гитлеру, информация. Перед самым нападением нацистской Германии на Советский Союз Бандера инициировал создание Украинского национального комитета для консолидации, не знаю этого слова, А честно, для объединения, перевожу тебя на русский язык. деятельности националистических сил. Так, это говорит о том, что он Гитлеру служил? Нет, подождите, сейчас. Ну, хорошо, я жду. Я жду, пока ты весь текст прочитаешь. Вслед за наступавшими частями немецкой армии двигалось несколько сформированных бандеровцами и мельниковцами так называемых походных групп. Совершенно верно. И где написано, что они служили Гитлеру? Дальше читай, какие были цели Вслед этих за, групп. вслед за наступавшими частями немецкой Вслед за армии. наступавшими частями. Но они шли Совершенно в одну верно. сторону с Какая ними, была они цель шли этих? вместе с ними и помогали Какая им. была цель этих батальонов и что с ними сделало гитлеровское командование? Сейчас пытаюсь найти какие-то зацепки, Вот, чтобы подтвердить читай свою нацитки, позицию. да. Как долго просуществовали эти военные формирования? Какова их судьба? Что они сделали? То, что они шли сзади за нацистами, пока ничего не говорит. Эта фраза. Да, шли, никто не сомневается Ну, ни секунды. как минимум он Это твои служил в рассуждения. Читай разведке. Википедию. Это твои рассуждения, пока они из воздуха берутся. По некоторым историческим данным, Бандера являлся агентом Абвера, разведка и контрразведка вооруженных сил Стопроцентно гитлеровской только не Германии. он. Шухевич был агентом Абвера, 100%. А по некоторым сведениям, а некоторые сведения говорят, что нет. И Абвер — это не служение Гитлеру, дабы ты знал, юноша. Ну, Так, читай результатом результаты этой Нюрнбергского процесса. Абвер не был осужден. Это разведка. начало формироваться формирование батальонов Нахтигаль и Ро- Р- Роланд. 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 Ну, где там Бандера? Он возглавлял эти батальоны?
Весной Он 1943 года возглавлял эти батальоны, я Бандера? дочитаю сейчас, я дочитаю. А, ОУН в лице Бандеры получила от Абвера 2,5 миллиона марок на ведение подрывной борьбы в СССР. совершенно верно. Против СССР воевали. Стопудово. А СССР против кого воевал? Против нацистской Напомните мне. Германии. Напоминаю. А кто еще воевал против СССР? Правильно, Против вот эти СССР вот 2 батальона. Значит, они так или иначе содействовали. ничего Они подобного. содействовали всем этим Почитай об преступлениям. Абвере. Осужден ли Абвер Нюрнбергским процессом? Читай Какая Абвер. разница, осужден или не осужден? Факты эти в Википедии Эти даже не ваши есть. факты. Это нету фактов служения напрямую Гитлеру. Абсолютно. Абвера 2 батальона, эти Абвер — это военная также разведка, молодой человек. они также вели войну против СССР и тем самым Абвер не содействовали. вел войну против Содействуя. СССР. Они были такими же прихвостями Гитлера, точно так же, как и Абвер — другие это боевики. военная разведка. Я тебя разочарую. Даже немецкий вермахт не был осужден. Я знаю. Хорошо, давайте тогда так. А тогда кому же кто победил во служил Второй мировой? Бандера и где доказательства службы Бандеры? Я сказал, информация, которая есть, ее уже достаточно. Эти самые 2 батальона, Недостаточно, не эти самые кричи. 2 батальона, А они теперь вели... посчитай судьбу этих батальонов, как долго они, по твоему мнению, служили Гитлеру. Не по моему мнению, а по мнению вашей Википедии, которая Нет, в они не служили Гитлеру, они находились в составе Абвера. Абвер — это военная разведка. В Нюрнбергском процессе не осужден ни Я про Вермахт, Нюрнбергский ни процесс вообще не говорю. Абвер, а только Факт решение... того, что они Не воевали против кричи. Советского Союза. Факт тот, что тот, кто воевал против Советского Союза, не есть предатель гуманизма, потому что Советский Союз не есть олицетворением гуманизма. Советский Союз боролся с нацистской Германией, которая была При инициатором... этом, будучи Почему, когда я говорю, тоталитарным, вы меня при перебиваете? этом Вы я боитесь прекрасно проиграть в тебя... этом споре? А, мы с тобой воюем в этом споре? Нет, это спор, есть победа в Итак, споре, есть поражение в споре. итак, раз Бандера, по твоему мнению, служил Гитлеру, чего ты пока еще не доказал, Бандера, как ты сказал, изменил гуманизму или чему ты там сказал? А Советский Союз был олицетворением гуманизма во времена сталинских Все, репрессий сейчас, и так дальше. секунду. Да, еще скажу, еще раз опять подтвержу позицию. Эти 2 батальона, они воевали против Советского Союза, который пытался победить Не главное зло на тот момент. воевали, это Главное, разведка. они шли в наступление на Советский Союз вслед за частями Посмотри, вермахта и где СС. они Я пребывали. только что Почитай это историю прочитал. этих Я только что это батальонов. прочитал. Кроме того, что ты прочитал об этих батальонах, только одно предложение. Прочитай, когда они сформированы и как долго они 41 существовали. год, 41 год, во главе Бандера. Во главе какого батальона был Бандера? Там этой информации не было написано. Во Я главе сказал, какого батальона информация... был Бандера? Отвечайте, пожалуйста. Нахрена оправдываете реального преступника Отвечай, военного? где Реального он нациста. кем он признан военным преступником? Я не буду сейчас ничего Кем отвечать. он признан военным преступником? Если Так, ты мне обосрался, так и скажи, кем он признан военным преступником. Он Вперед! признан человеком, нормальным, Еще здравомыслящим раз, человеком, кем а не он фашистом, признан гадиной. военным преступником? Вы сейчас болеете тем же самым, чем Неизвращай болела мои Германия. слова. Кем он признан военным преступником? Мной Ищи. этого достаточно? Нет, Достаточно. Я был недостаточно. военных преступников. Кто Я тебя, обосновал. кто, Я обосновал, тебя, почему. кто тебя наделил судебными полномочиями, что ты признал Волынская резня. Это Бандеру, тому Волынская яркое резня? Я доказательство. понял. Ну, Кто наделил тебя лично, русский юноша, судебными полномочиями, в соответствии с которыми ты признал Бандеру военным преступником? я человек, я против убийства людей. Я могу быть против Еще раз, убийства людей. кто наделил тебя я судебными полномочиями? Меня никто не наделял. Я говорю так, то что я, если вижу информация есть о том, то, что человек Ты убивал, не прочитал, он не человек. убивал. Где, какой батальон он возглавлял и сколько жертв у Бандеры? Какой батальон он возглавлял, отвечай. Я только что это прочитал. Какой он батальон? Так читай дальше, у нас с тобой спор. Ты уже Я раз только что привел обосрался. аргументы. Ты уже раз обосрался, признав лично тобой почему-то Бандеру военным преступником. Никто, кроме тебя, его не признал.
Ну какой батальон возглавлял Бандера и сколько на его совести жертв? Ну какой батальон возглавлял Бандера и сколько этот батальон убил мирных жителей, военных? Я это считаю, все считаю быстро сделать. Даже в Польше есть памятник жертв бандеровцам. Еще раз, в Польше может ставить любой памятник кому угодно. Вы, Да например, вы, потому что они например, убивали, вы, например, бандеровцы убивали там вы, поляков. например, поставили памятник генералу Краснову в частной усадьбе на территории России. Что угодно вы можете ставить. В каком батальоне служил Бандера и сколько жертв на его счету. Как Бандеры, так и батальона. В Волынской резе погибло от 30 до 60 тысяч человек. Кто осуществлял Волынскую резню? Бандера? Зачем ты меня на Волынскую резню перепрыгиваешь? Массовое Мы с уничтожение. тобой, А я мы с скажу, тобой, кто закрой их рот. убивал. Мы с тобой зависли на вопросе о батальоне, в котором служил Бандера. Не кричи, пожалуйста, не нервничай. Я тебя прошу. В каком батальоне служил Бандера? Нахрена мне батальоны, если... Ты только что сказал, ты во второй раз обосрался. Ты сказал, что Бандера служил в каком-то батальоне, и на его счету огромное количество жертв. В каком батальоне? Не кричи. В каком батальоне служил Закрой Бандера? пасть, свою, мразь В нацистская. каком батальоне служил Бандера? И сколько жертв на счету этого батальона? Нахера тебе батальон? Я Как тебе вот сказал. ты сказал, ты Массовое во уничтожение второй раз украинской повстанческой обосрался. армии. Переходим к Волынской резне. Кто управлял Волынской резней? Кто принимал решение в Волынской резне? Украинская повстанческая армия. А Бандера управлял Украинской повстанческой армией? Сейчас я найду данные. Сейчас я Найди найду. данные, В найди. материалах Нюрнбергского процесса действительно несколько раз упоминается термин движения Бандеры. Так, как упоминается? Как упоминается в материалах Нюрнбергского процесса? В каком контексте? О том, то, что Степан Бандера, доказано то, что он напрямую имеет отношение к украинской повстанческой Это армии. И что ты напрямую сейчас читаешь? Википедия. В Википедии напрямую, где сидел Бандера с 41 по 44 год, и как он мог напрямую иметь отношение к УПА? Объясни мне. Читай биографию Бандеры, где он сидел с 41 по 44 год. Я сказал так, Читай биографию Бандеры и ответь мне на вопрос. Ох и прыткий молодой же человек. Какие они прыткие. Как они все хотят тут же вот в одну кучу. Бандера, СС Галичина, УПА, все вот так вот перемішать, змішати все, як у салаті олів'є. І впевнені в своїй правоті, аж ну, в мене слиною вже обпльований цей, як його називається, веб-камера. От. А в нього вже ж на мене попадала ця слина. Так він же хотів захистити свій Радянський Союз, який був джерелом гуманізму з його точки зору. І всі, хто воював з Радянським Союзом, оказується, предали идеалы там или интересы, я уже не помню, как он сформировал, что вони предали інтереси гуманізму. Найгуманніша країна в світі Радянський Союз. Ну так, щоб ви понімали. Здрасте. Здрасте. У меня вопрос. Вот к вам как раз. Вчера хотел вас найти, но не поймал. Просто справка. Вот, мне надо, ищу просто информацию по поводу Бандеры. Почему вот этот Нюрнбергский трибунал его не осудил? То есть везде вот, которые статьи вот, искал, там достаточно такие причины указывались не очень хорошие, на мой взгляд. Вот, что об этом говорят историки? А почему, по вашему мнению, Бандеру должны были как-то рассматривать на Нюрнбергском трибунале?
В связи с чем? Ну, в связи с тем, что он нацист. Кто вам такое сказал? Ну, по факту. То есть, По допустим, какому факту? факт в том, что он был, скажем так, в организации АУН. Вот это организация украинских националистов. Ну, Вот. Вместе с Шухевичем. так, Вот. Организация ООН, в свою очередь, была тесно связана с Абвером. Вот. так. Аб- Абвер — это где-то она, по-моему, ну, Военная разведка вермахта. да, германская разведка, Так, контрразведка. и? Вот. И, соответственно, во времена, вот когда Гитлер пришел к власти, Мгм. вот, соответственно, Абвер был разведкой нацистской. Вот. Вабвер был разведкой вермахта. Вермахтом руководил Гитлер как глава нацистской партии. Вермахт — это обыкновенная армия. Где в Нюрнбергском трибунале хоть слово о осуждении вермахта? Вообще там должны были судить именно всех нацистов. Ну, Вот. и там два генерала вермахта были осуждены как члены нацистской партии, но не как генералы вермахта. Вермахт не судили на Нюрнбергском процессе, судили нацистскую верхушку. Где здесь Бандера? Нет, И почему Вермахт, он нацист? так как вот эта организация ООН тесно сотрудничала С с, Абвером. соответственно, Абвер — часть вермахта. Где здесь нацизм? Нацизм — это идеология и государственная практика. Гос- Абвер, он работал, соответственно, на СС, на Абвер разведку. работал на вермахт, а не на СС. Ну, Кто так вам как, сказал, нет, что ну, так как вермахт работал на СС? Где? Ну, так как, соответственно, в период правления Гитлера, он был ну, как бы, как сказать, у него была идеология СС, У ну, не кого была идеология иде СС? У иде вермахта? нацистская идеология. Не, У у вермахта? Гитлера, у Гитлера, у Гитлера. Адмирал Канарис, который возглавлял Абвер, принимал участие в заговоре против Гитлера. Вам об этом известно? В каком году? В каком году я не могу вспомнить, но откройте Википедию, почитайте биографию Канариса. Можете сейчас Не открыть. не, дело не в этом. Дело в том, что если он в конце, вот именно в 45-м, Где Бандера, в каком месте нацист? Объясните мне, пожалуйста. ну, я говорю, так как, Гитлер, он, как бы сам по себе представлял идеологию нацизма, ну, он и был нацистом, собственно, вот, то, на него работала, разведка. Вот, Разведка соответственно, работала на вермахт. Это военная разведка. хорошо, на вермахт. Так. Вермахт работал на, ну, Вермахт так, подчинялся приказам Гитлера как верховного главнокомандующего. да. Где вермахт в Нюрнбергском трибунале и в окончательном в приговоре? Ну, то есть, как вы думаете, если Еще сам, раз говорю, вермахт в приговоре есть? вермахт, я не знаю, я не читал Нету. Ну полностью так Нюрнбергский. почитайте. Мне главное, Опубликовано 7 или 8 томов, выжимка. Советская из 42 томов Нюрнбергского процесса. Сам процесс есть в открытом доступе. Все 40 с чем-то томов на английском языке. Откройте, почитайте. В каком мне месте главное, Бандера нацист? Потому что он сотрудничал с Абвером. Абвер работал часть вермахта. Вермахт подчинялась Гитлеру. Значит, таким образом Бандера нацист. Не слишком ли сложно? нет, так как Гитлер, собственно, нацист, вот, То и Бандера он, не нацист. Для того, чтобы сказать, что Бандера нацист, нужно поднять его работы, сравнить с работами Гитлера и сказать, вот полностью совпадают идеологические принципы, тогда можно говорить о Бандере как о нацисте. Но нацизм, кроме идеологии, есть еще практика применения государственная. Бандера не был главой государства.
Ну, на самом деле надо вот как, допустим, Гитлер, он отдает приказ, соответственно, вермахту. И Бандера вот, не нацист, и на этом точка. Поэтому никаких в Нюрнбергском трибунале не рассматривались. Есть 4 упоминания о Бандере в э, этих самых протоколах Нюрнбергского процесса. Все 4 документа подавались советской стороной. Именно с целью показать, что Гитлер боролся не только с советскими там мирными жителями, с Красной армией, но он и преследовал национальное украинское освободительное движение на территории Украины. Все 4 документа говорят о том, что Бандера готовит восстание против Германии, что всех бандеровцев по-тихому нужно поймать и расстрелять. Это немецкие документы, которые подавала советская сторона, которые усугубляли вину нацистской Германии. В каком месте Бандера нацист? ну, я же говорю, он сотрудничал с Абвером. Вот. И Еще дальше раз. это что? А я Абвер вам говорю, это, чтобы определить нацизм, надо идеологию сравнить и практику действия, а не ну, сотрудничество с вермахтом, который в Нюрнбергском процессе не подлежал суду. ну почему? Смотрите, допустим, Потому что нету вермахта в трибунале решений. Я не знаю, есть он или нет, это мне не интересно. Мне интересно, вот смотрите, Как это вам не Гит интересно, зато вам интересно доказывать через заднее крыльцо, что Бандера нацист. ну, Гитлер-то нацист? Гитлер нацист, а Бандера нет. Нет, Если Гитлер нацист. Маннергейм сотрудничал с Гитлером, и Финляндия была союзницей Гитлера, значит Маннергейм нацист? Если Маннергейм тесно сотрудничал с А Гитлером, тесно то это как? А если не тесно, а через ширмочку? если Маннергейм, скажем так, был, как бы это сказать, ну, в общем, тесно, я имею в виду, что вообще вот эта организация ОУН, она Причем тут, и я вас о вербал. Маннергейме спросил. Давайте этот разберем. Маннергейм нацист, он очень тесно сотрудничал. Я не могу сказать, тесно он не тесно, потому что я А опять-таки, Бандере ну, тесно сотрудничал. Бандера Бандеру сидел с я 41 по 44 в концлагере. Он там тесно сотрудничал с нацистами. в лагере нет, конечно. Мгм. А до Но лагеря он сотрудничал. когда он был вот именно в ОУН, еще на То как свободе, он я имею в виду. сотрудничал? Объясните, пожалуйста. Если в составе Абвера было создано 2 батальона Роланд и Нахтигаль, по 300 человек в каждом, в одном из них, по-моему, в Нахтигале, замкомандиром был Шухевич. Эти 2 батальона были распущены в конце 41 года, и на этом тесное сотрудничество 2 батальонов с Абвером закончилось. Ну, я знаю, что из рядов ОУН, то есть, вот эти вот, люди, которые были в ОУН, они, скажем так, тренировались соответственно, Где? в Германии. Ну, их вербовали, вот это Абвер их завербовал. Да, Они, тесно сотрудничали с Абвером как разведчики против Польши, а после распада Польши против Советского Союза. И но это разве не говорит о это том, не что говорит о нацизме вообще. как это? Ну вот так это. А где По-моему, здесь нацизм? Ну это по-вашему. по-моему, Аргумент какой? так я же вам объясняю. Гитлер нацист. Через заднее Нацист, крыльцо. Я ваше объяснение уже 4 раза услышал. То есть, ну, когда, нацист, когда Сталин подписал договор с Гитлером, пакт Риббентропа-Молотова, и тесно сотрудничал 2 года с Гитлером, значит, Сталин нацист. ну, я поэтому и говорю, что есть тесно, а есть не тесно. Он не тесно сотрудничал. Не тесно это как? Через ширмочку? То есть Германию Нет, поставлялось сырье, последний эшелон в 22 июня 41 года вышел в сторону Германии. Это не тесно. какой эшелон, что там было? Эшелон там с хлебом, с чем-то, я уже не помню с чем. Поставляли какие-то там детали и так дальше.
Станки Германия поставляла Советскому Союзу. Очень тесно сотрудничали. Вместе Европу делили восточную 2 года. Ну, это да, это пакт Так Гитлер Молотова-Риббентропа, нацист, да. Сталин нацист? Нет, Нет. не А Бандера совсем. нацист? Да, он Потому что теснее тесно сотрудничал. сотрудничал с Гитлером. Куда уж Да, теснее у именно. Сталина сотрудничество, подождите. Нет, Сталин не очень тесно сотрудничал. Я Не же очень говорю, тесно. он не был завербован Абвером, А он не Бандера был докладывал. завербован Абвером. Нет, организация ОУН, а Члены она, организации ОУН тесно сотрудничали с да, Абвером. Где здесь соответственно, с нацизм? нацизмом. Ну, Сотрудничали с нацистами во имя того, чтобы развалить такое государство, как Польша, и такое государство, как Советский Союз, и создать независимую Украину. Где здесь нацизм? ну, вы же Сотрудничество с Германией в своих собственных интересах. согласитесь, что если армия подчиняется Не Гитлеру, соглашусь, потому что многие почему? генералы вермахта были против Гитлера и так дальше. И Многие принимали, и принимали участие в покушении на Гитлера, включая главу Абвера адмирала Канариса. Многие, да, но тем не менее, если, допустим, армия, она, ну, допустим, 2 человека в Я армии, слышал вашу систему доказательств. Я уже услышал. Кроме этой системы доказательств, еще какая-то система есть нет, доказательств? Не нет, только это. И вы только это. считаете, что поскольку вот так через заднее крыльцо, значит сотрудничество с нацистами есть нацизм. Да, абсолютно. Понял. Помните такого лидера Египта, как Гамаль Абдель Насер? Насер — это, по-моему, террорист какой-то или Нет, нет? это президент Египта, герой Советского Союза. Ему Хрущев дал звание Героя Советского Союза. Помните такого? Я по истории не Не силен. помните. Во времена Второй мировой войны, поскольку Египет контролировался Британией, то Насер был офицером вермахта и получал железный крест то ли от Роммеля, то ли еще от кого-то. Насер нацист, герой Советского Погодите, Союза. вы сказали, что, этот Насер сотрудничал с Британией. А Не при чём здесь сотрудничал вермахт? с Британией. Египет был под контролем Британии, а Насер хотел видеть свою страну, Египет, независимой страной. Поскольку Ага. Германия была противником Британии во Второй мировой войне, он сотрудничал с нацистской Германией, получал крест за заслуги. Он нацист, герой Советского Союза, Гамаль Абдель Насер, президент Египта послевоенный период. А насколько, тесно, так скажем, он А сотрудничал? в каких попугаях вы измеряете тесноту сотрудничества? Ну, что он делал для Германии, так скажем? Он крест железный получил за сотрудничество. Что-то же, наверное, делал. Ну, а что, это же Не как помню. бы Ну, откройте биографию Насера, да почитайте. Я не помню. ну, вы Есть же факт. Вот как вы говорите, есть факт, что поскольку оуновцы были частью тра-та-та-та-та-та-та через 10 крыльцо, поэтому не нацисты. Я вам говорю, есть факт. Получение Железного Креста Гамалем Абделем Насером. Он ну тогда да, сотрудничал с нацистами во имя освобождения Египта от Британии. Он нацист. тогда да, да. А потом Хрущев ему дал Героя Советского Союза за сотрудничество со Советским Союзом. Ну, к сожалению, вот это он зря, потому что Зря. он, да, он Потому что нацист, он был да, нацистом. да. Не был нацистом Гамаль Абдель Насер. Он был патриотом Египта. И он использовал любую ситуацию, чтобы сделать Египет независимым государством. Ну, и он сотрудничал с нацизмом, Да, правильно? но при этом нацистом он не был. Он был патриотом Египта, Как египтянином. интересно. То есть, когда он сотрудничал с нацизмом, у С него идеология это нацистами. У его идеология была национально-освободительная. Освободить свою страну с помощью Гитлера от владычества Британии. Точно так же у Бандеры была идея сотрудничать с Германией во имя освобождения Украины и построения украинского государства. Но Мгм. поскольку Гитлер не пошел на это дело, на сотрудничество с Бандерой, он его посадил в концлагерь, где тот сидел 4 года.
И каким образом Бандера нацист? Ну, он, конечно, то есть он сначала сотрудничал, потом не сотрудничал, Потом потом его сотрудничал, потом его посадили. убили. Да, вот. А главное, А чтобы через заднее крыльцо выходили на Гитлера. почему через заднее? Это Ну, потому напрямую что здесь связано. заднее крыльцо. Напрямую связано, Нет, понимаете? никак, никак. Не понимаю. Уж я вам и Ну, через Насера объяснил, что Насер не нацист, даже получивший железный крест какой-то за заслуги. Он не не, был почему, нацистом. почему, когда человек сотрудничает с нацизмом, вот он не нацист, Он не как нацист. вы считаете? Потому что у каждого человека, у каждой структуры есть какие-то свои цели. Сталин сотрудничал с Гитлером со своей целью. Бандера пытался сотрудничать с Гитлером, но не получилось. Исходя из своих соображений. Гамаль Абдель Насер из своих соображений. Где здесь нацизм? Но это не исключает того, что он был, Для я того, не для того, чтобы сказать, что Бандера нацист, нужно две вещи. Сравнить идеологию нацистов и идеологию ОУН. Вот, если вы увидите совпадение по там свыше 90 там процентов или как, вы можете тогда отстаивать точку зрения. Смотрите, идеология совпадает ОУН и нацистов. А потом нужно сравнить еще практику государственного деятеля. Но не получается, Бандера не возглавлял государство, в отличие от Гитлера. Можно тогда сравнить, так сказать, практику практического действия, что делали ОУНовцы, что делали нацисты. И тогда, если вы найдете кучу совпадений, тогда вы можете сделать какой-то вывод. Пока вы вывод делаете через заднее крыльцо. Поэтому на Нюрнбергском процессе Бандеру не рассматривали, поскольку он не был нацистом. Ну, я так думаю, если он вошла все-таки в Абвер, вот, то организация ООН, она Кто вошла знала, в Абвер? 600 человек из десятков тысяч ауновцев? может быть 600, 600 может быть. человек вошли в систему Абвер. С какой целью? Получить военное образование, получить оружие. То есть на эти две структуры оуновцы смотрели как на зародыш украинской будущей армии. Но не получилось. Нацисты Ну, не, распустили два батальона. Ну, так где здесь нацизм? ну, я ж хотел вот сказать, то, что если он вступает в Абвер пусть Да не ОУН 600, вступает, а члены ОУН вступают в Абвер. И что? да, да, Значит, члены один, ООН, значит, вся ОУН нацистская. Так у вас неправильный путь мышления, я же вам объяснил. так Посчитай, именно вступает верхушка. какая верхушка, куда. Ну вот, вот именно Бандера и Бандера вот вступил в нацистскую Шухевич. партию. Бандера и Шухевич. Ну, то есть Бандера как, вступил в НСДАП, нет, как сказать, в как СС руководители, вступил. Он как, вступил, рукова- ну, как руководитель, как, что? как руководители ООН, вот, Так. то значит, он Не значит. У самостоятельно вас один. логика, логическая ошибка. Не Почему? значит. Ну а как? Ну а где здесь связь? Если вы как руководитель партии, где десятки тысяч членов, и 300 ваших членов, 600 ваших членов, два батальона, вступают в Абвер для того, чтобы не служить нацизму и не быть нацистами, а для того, чтобы получить военное образование, оружие, и из этого сделать зародыш будущей армии независимой Украины, где здесь связь, что значит они нацисты? Я не вижу связи логической. Ну, знаете, вот именно то, что они хотели, ведь никто не может сказать. Как это То, что никто не может сказать? Программа ОУН открыто об этом говорила. Как это никто не может сказать? Все документы разведки советской, немецкой говорили, что цель Бандеры создать независимое украинское государство. И нет, вступали туда в Абвер именно с этой целью. то есть вы хотите сказать, что в Не этой, я хочу скажем, сказать, документы об этом говорят. что эта программа ООН, она была опубликована еще до того, как они вступили в Программа Абвер. ОУН опубликована в 29 году, когда создана ОУН. Ага, то есть, нет, погодите, а Еще как же Гитлера тогда, при власти не было.
Да, как же тогда они могли, это самое, как Что? же могло там прописано быть то, Там не что они прописано, что нужно в АВБЕР вступать. В программе прописано, что Украина должна быть независимым государством. А для ну, этого правильно. нужно развалить Польшу и Советский Союз. Где здесь нацизм? Ну, я же вам еще раз говорю. Ну ладно, это, я думаю, ни к чему там мы не придем, честно сказать, потому что вы не правы. Ну, Вот конечно, я не абсолютно прав. не правы. Абсолютно я не прав. Я знаю об этом. Вы абсолютно правы. Ваша логика Если через заднее крыльцо говорит о нацизме Бандеры. Я понял. е Но не надо если ее я повторять. Я уже 6 раз слышал это все. если я буду сотрудничать с Абвером, Так. то я однозначно буду нацистом. Нет. Это да, Нет. Для того, ну, чтобы быть понятно. нацистом, нужно быть членом НСДАП, Национал-социалистической немецкой рабочей партии. Как минимум. Ну, я бы А так не можно быть сказал. членом ОУН и сотрудничать с нацистами с какой-то своей целью. Как Бандера независимой Украины, как Насер независимого Египта. Я думаю, нет. Те, кто А сотрудничает вы с думаете нацизмом, как угодно. Это ваше право. ну, Вы можете себе придумать, что Земля плоская. Но для этого должна быть какая-то аргументация и чтение хоть какой-то литературы. Хоть заключительного акта Нюрнбергского процесса. ну, да, давайте я тогда это подниму еще Да, сам, подготовьтесь, поизучаю. почитайте. Да, вот, ладно, спасибо, я понял ваш ответ. Вот Ладно, смотрите, я вам даже книжечку порекомендую. Вот мгм, есть вот давайте. такая вот антибандеровская книга. Сейчас «Життя» Степана Бандеры, Гжегош автор кто? Рассалинский Либе. Это немецкий историк польского происхождения. Даже Ага, он, а он, эта книжка антибандеровская. сейчас я секунду Напишите, перепишу да. название, сейчас. Даже он не пишет, что Бандера нацист. Он доказывает, что Бандера фашист. А это Ага, несколько другие вещи. понял, Вот. сейчас. Даже самый антибандеровский автор не делает таких выводов, которые вы сделали через заднее крыльцо. Понял. А какой автор еще раз? Гжегош Рассалинский Либе. Это профессиональный культуролог. Он диссертацию писал по культурологии, а потом почему-то полез в историю. Но другой такой сильной антибандеровской книги я пока не видел. Гжегош Рассалинский Либе «Жизнь Степана Бандеры». Она стопроцентно есть на русском языке. И даже там автор, которого лекции срывали в Украине, потому что он пытался доказать, что Бандера фашист, даже он не смог этого доказать. Единственное, о чем он там пишет, о как бы следовании нацизма, это то, что было приветствие в среди ОУН, ну, кидать Зигу правой рукой. Вот это единственное доказательство, которое несколько раз там приводит, и все. Он пытается доказать, что Бандера фашист, а фашизм это очень широкое понятие, очень широкое. Практически все правые крайние движения в Европе можно записать в фашизм, если очень широко смотреть на этот вопрос. Но даже он не пишет, что Бандера нацист, тем более используя такую систему доказательств, как у вас. Мгм. Ладно, я поизучаю эту книгу. Вот. Поизучайте. Там Анатол. А сколько там страниц? Не знаю. Ух, тут огромное количество страниц. 620 страниц. Ну, может, 620, достаточно понял. прочитать половину, потому что вторая половина книги это не сколько биография Бандеры, да и биографии Бандеры там, собственно говоря, нету. Там история ОУН. Вот. А вторую половину можно не читать, потому что там расписывается о памятниках Бандеры в Украине, когда начали ставить и так дальше. То есть там, ну, такой, не биография. Половина книги биография, половина, грубо говоря, ни о чем. О культе Бандеры на А, территории Украины. В мгм, памятниках, понял. в фильмах, там, названиях улиц и так дальше. Мгм, Так что понял. можно спокойно из Ладно, 600 страниц только 300 прочитать. хорошо, спасибо. Пожалуйста. Ответ полный. До свидания. И исчерпывающий. До свидания. Это логика.
Всім рекомендую читати сталінський підручник з логіки. Шикарний підручник. Бо в школах декілька років, сталінський період, по-моєму, післявоєнний чи довоєнний викладалась логіка, а потім зняли. Тому що все стає на місця. Там приклади в підручнику такі, вибачте, гімняні. Але пояснено дуже просто, красиво, всі правила логіки і так далі. Тут через заднє крильцо Бандера нацист, потому что. Ух. Доброе утро. Добрый день. Вы из-под Киева, Белая Церковь, если я не Да, ошибаюсь. не ошибаетесь. История, какую литературу читал? Все правильно. Давайте. Прочитал сведения о Степане Бандере. Краткие сведения о его деятельности. Откуда Давайте читали? обсудим Степана Бандеру. Да сколько же можно его обсуждать? Ну, Что у вы меня хотите? есть вопросы. У меня к вам есть вопросы. Давайте один Я вопрос, понимаю, что откуда вы- вы сведения эти взяли? Интернет. Интернет откуда? Интернет. Ясно, понятно. Слушаю Скажите, вас. пожалуйста, ваше личное отношение к Степане Бандере. Деятель национально-освободительного движения Украины, целью которого было сделать Украину самостоятельным государством. Я услышал. А ваше отношение? Вот это и есть Степану отношение. Какое должно быть? Я его люблю, я его ненавижу. Что вы хотите услышать под словом отношения? Что вы имеете в виду? Я поддерживаю его деятельность, согласен. Я против его деятельности. И т.д. и т.д. Я согласен с этой идеей, что Украина должна быть независимой и суверенной. Другое дело, что я не согласен с тем, что с точки зрения Бандеры Украина должна быть тоталитарная. Это другой вопрос. А вы согласны с методами, которые... А какими Которыми он методами боролся достигал? Степан Бандера, хотел бы я знать. Какими, я говорю, вы согласны с теми методами, Так вы которыми назовите он достигал? методы, а я как бы тогда скажу Террористические согласен. методы. Террористические методы. Террористические методы. Терроризм дело плохое, но в первой половине 20 века терроризм был обыкновенным явлением в борьбе за власть. Например, Владимир Ленин Я с пришел, вами согласен. И например, Сталин Владимир пришел Ленин с такими же пришел к методами. власти, да, такими же методами. Методы Да, но только надо террористические, да. учитывать. Мы это прекрасно Надо учитывать, понимаем. что... Мы это все учитываем. Да, Что вы от меня Нет, хотите надо или от учитывать, Украины что- в целом? я... Нет. Я свой комментарий по поводу Да, пожалуйста. террористических методов. Степан Бандера и его банда не имела лицензии на убийство людей, в отличие от деятельности государства под А руководством Ленин Сталина. имел, Вы подождите, согласны? Сталин тоже такой же бандит. Нет. Ленин нет. не имел лицензию. Сталин такой же бандит, но образовав государство советское в 22 году, правом народа были наделены на насилие, в отличие от Степана Бандеры. Каким образом они были наделены, если они захватили власть? Только Ну, я ж закончу государство фразу. имеет право на насилие. Только это общая фраза, прекрасная фраза, я полностью с ней согласен. Только государство имеет право на насилие. Но с исторической точки зрения в борьбе за власть применяются все методы. Мы это прекрасно понимаем. Но мы также понимаем, что целью было построение независимой Украины. Вот и все. Хорошо, я Поэтому услышал. мы Скажите, как бы и героизируем действия Бандеры. Хотя прекрасно, как историки, это все понимаю, зачем вы мне это все объясняете. Как в детском садике. хорошо, я вам тогда приведу пример. Алексей Навальный. Ваше отношение к его деятельности, идеям, его методам. Никакого отношения у меня к нему нет. Это псевдооппозиционер. Хорошо, услышал вас. Тогда еще один вопрос вам вдогонку к Степану Бандере. А какое лично вы имеете отношение к Украине Степана Бандеры? К Украине Степана Бандеры я отношения не имею, потому что Степану Бандере не удалось построить а. независимое государство, б. тоталитарное государство. Но он был один из тех,
кто в первой половине 20 века боролся за независимую Украину. А таких было 1-2 человека. На пальцах одной руки можно посчитать таких людей. Ну, Евген Коновалец, Роман Шухевич, Евгений Андрей Коновалец Мельников. умер, кто там да, еще? и, соответственно, ОУН как организация, вы давайте же говорить об организации, а не о личности какой-то. Организация боролась за независимую личность. Украину. Да, организация состоит из личностей. Личности бывают разные, Правильно. совершенно верно. Но цель была вот такая. Сейчас существует независимая Украина. И соответственно, еще раз говорю, мы героизируем тех людей, которые боролись за независимую Украину, хотя мы прекрасно понимаем, что они не были ангелами. И не надо требовать от украинцев, чтобы они были ангелами, потому что когда я общаюсь с русскими, почему-то русские свои методы борьбы и свое государство и своих лидеров осуждать никак не хотят. А других лидеров, особенно украинских, почему-то они хотят изобразить в черном свете. Ну, как говорится в Библии, вы не видите, как говорится в Библии, вы не Я- видите соринку в собственном глазу. Вам очень хочется увидеть бревно в глазу соседа. Это нормально, как бы я понимаю это. Нет, в отличие от некоторых, как вы сказали, русских, которые не хотят увидеть бревно в своем глазу, я это прекрасно все вижу. Но Как осуждать вы в относитесь данной к ситуации, Путину? в Как данное это время, преступник для я вас или нет? послушайте меня, я же отвечаю заранее на этот вопрос, Да. отвечаю заранее. Я вижу прекрасно это бревно на моем пути, но в данное время, в данной ситуации, я не имею права, как гражданин Советского Союза, А, вы гражданин осуждать Советского Союза, я военно, понял. да, А да, ничего, что осуждать Советского действия. Союза уже нету 30 лет. Чего же вы не боролись А, за нич- Советский Союз? а ничего, что я по рождению гражданин, и пока я живу, И я гражданин государство по рождению Советского Союза. Ну, как вменяемый человек, значит, я знаю, что Советский Союз распался, и вы либо должны поддерживать современное там российское государство, либо общество. А говорить сейчас о, извините, что вы гражданин Советского Союза, это какая-то шизофрения. Чего же вы не боролись за сохранение Советского-то Союза? откуда вам известно, что И я я делал? такую, ну, как бы гипотезу выдвинул. Вы можете мне сейчас рассказать о Всего своей лишь, борьбе? всего лишь, всего Да, лишь это мое предположение. оценочное мнение Я и о борьбе, предположение. я не буду о Однозначно. борьбе ничего рассказывать, А, опять же, по той же а самой почему? по причине обстоятельств и времени, в Какие которые я это обстоятельства и озвучил. какие время у вас? Что вы боитесь? Рассказать о своей борьбе за сохранение СССР? Чем это вам грозит? Обстоятельства, в которые мы находимся вместе с вами, Какие не позволяют много обстоятельства? болтать. Ну, это, Много болтать не позволяют. болтеж какой-то. Не позволяют. Ну хорошо, пусть Не будет так. позволяют, Пусть значит, будет кнопочка дальше и до свидания. Не позволяют. Я, кроме вас, общаюсь с разными людьми. Извините, я уже на наших сотрудников ФСБ попадал. И даже вы. Ну, попадал так попадал. И дальше-то что? Ничего. Ну, Я ничего. промолчу. Ну, и дальше себе сидите тихо, как мышка, блин. И рассказывайте о Вот том, что сижу. вы как бы прихильник Советского Союза. Как будто за это кто-то кого-то накажет в вашей стране. Нет. Никто никого не накажет. Ну, Потому так что мы а в это чем же будем тогда делать проблема вместе. рассказать, как вы боролись за сохранение Советского Союза? И я ж не прошу вас рассказать, как вы боролись против Путина. Скорее всего, вы не боролись против Путина. Я даже не спрашиваю, мне это мало Ну, не... опять же, А это вот, опять ну же конечно, ваша это ж, ну мы гипотеза. ж, конечно, гипотезами говорим на Ну, сегодняшний день. а А зачем? я вас Ну, прошу зачем? рассказать о вашей борьбе за сохранение Советского Союза. Вот я не боролся за сохранение Советского Союза. Я с радостью воспринял эту новость, что он наконец-то распался. Я так подозреваю, вы служили в советской армии. Конечно, служил в Советской армии, при И Советском присягу на Союзе. верность И советскому присягу народу вы принимал, давали. конечно. То есть, получается, вы Стопроцентно. плюнули. Вы На плюнули Советский в Союз душу я своему плюнул с народу. большим Нет, своему удовольствием. народу. Нет, народа советского не существовало. Эта присяга была формальностью. Да, для меня, да, я ничего. Ну, Советского народа не тогда надо было. было... Послушайте меня, тогда надо было промолчать. Я знаю На ребят, тот которые момент, молчали на принятие тот присяги. момент, Их никто не мог обязать. на тот момент
у меня понимание процессов было не такое, как сейчас. Понимаете, мне было 19 лет, и я был как бы комсомольским лидером в своей школе. Я что-то там верил. Параллельно с этим я слушал Радио Свобода, Голос Америки, и в чем-то сомневался. Но как бы присяга для меня не была каким-то священным актом, о котором вы хотите сейчас рассказать. Ее принял. Отслужил. Когда распался Советский Союз, я был рад, что он распался. Хорошо, хорошо. Скажите тогда, вот вы, я Подождите, вижу, ну я очень вам рассказал интересно. о своей, так сказать, личном отношении к Советскому Союзу. Вы тут нагнали тумана о том, что вы там что-то за Советский Союз, вы гражданин. Вот расскажите, как вы боролись за сохранение Советского Союза. Тогда диалог как бы пойдет дальше. А если не будет этого В рассказа, меру, не будет диалога. в меру своих Это скромных общие сил, фразы. в меру своего понимания, Ну, я в меру предупредил вас, что изучения. если вы не будете Ну, я рассказывать же об говорю, этом, нет, не слушайте, будет ну я диалога. рассказываю. Вы не рассказываете, вы говорите Зачем общие вы? слова. В меру того, в меру сего. Как вы боролись? С оружием в руках. Вы были членом какой-то тайной советской Нет, организации. нет, Ну, а как вы нет, боролись? нет. В судебном порядке. В судебном порядке. Вот интересно, какой иск вы подали в суд? По поводу чего? О признании факта нахождения себя в гражданстве Советского Союза. И как? Вы выиграли этот суд, проиграли этот суд. Да, установлено. Что установлено? Юридически значимый факт установлен, Что? что гражданство не утрачено и продолжает действовать По до скончания отношению моих к дней. вам. И вы Да. себя считаете гражданином Советского Союза. Я рад за вас. Дальше-то что? Ну, ничего. Для меня это, Дальше понимаете, могут быть для меня разные это клинический случай. Ну, как для историка и клинические как для случаи чего? человека. Клинический случай глупости. Когда распадается государство, которое и де юре, и де факто не существует, Хорошо. а по отношению к вам суд вынес это решение, ну, слава богу, как бы. Ничего ж не имею Хорошо. против. Тогда скажите мне, пожалуйста, дату развала Советского Союза. Она имеет какую-то дату? Или это процесс? Это процесс, который длительный? начался где-то в 89 году, когда объявили о своей независимости парламенты, по-моему, Латвии, Литвы, Эстонии, я могу ошибаться. И закончился этот процесс. По сути, можно закончить ее 25 декабря 1991 года, когда президент Советского Союза Горбачев отказался от своего поста, сказал, что раз Советского Союза де юре нет, он отказывается, был спущен советский флаг над Домом Совета в Кремле, поднят российский флаг, но де-факто еще существовал достаточно долго Верховный Совет Советской России во главе там с Чеченкой, как она там, я уже не помню, это Чеченка, это уже был фарс. Чеченец. Она Руслан была Хасбулатов. женщина. Не-не-не-не-не-не. Нет. Во Хасбулатов главе появился советского был в российском в российском Верховном Чеченко, а в советском Чечене. Сажу Малатова. О, Сажу Была Сажу Малатова, да. но она не являлась. Там был Яковлев. Ну, это был. не важно. Вот это процесс. Этот Сажу фарс Малатова продолжался всего до лишь- какого-то времени, да. А в Но 93-м вы понимаете, году что у вот вас этот этот фарс, процесс, как может, вы назвали, закончился. Это фарс, да. Вы понимаете, что этот фарс привел вот к этим событиям, которые мы сейчас переживаем. Каким Вы это событием? осознаете? Нет, не осознаю. Ну, Ну. вы понимаете, что крещение Руси Владимиром О, начинается Великим князем, крещение Руси ну, никак не Владимира. влияет, никак не влияет на события, которые Никак произошли не сейчас, влияет. 2 года Никак. назад. Абсолютно. Ну, вы согласны? Никак А не события, влияет. которые произошли Ну, в никак не ближайшем влияет. Ну, прошлом, зачем вы мне это грузите? Никак не влияет. Тогда Я не давайте гружу. вспомним неандертальцев. Как неандертальцы влияют на распад Советского Союза? вообще никак. Вообще вот никак. Как раз-таки А они вот никак не крещение влияют. Руси А события, влияет. которые... Нет. Я А что наоборот влияет? сказал, события, которые произошли во времена Владимира, никак не влияют на события, которые происходят зачем вы сейчас, в данный вспомнили момент, тогда между Владимира? Россией и Украиной. А затем, чтобы показать вам, что события, которые происходили, как вы сказали, в процессе 89 года, Да, по по 93-й. 25 декабря
25 декабря 91 года, официальный спуск флага и Да. отставка, Ага. самостоятельная отставка, не по закону, не по нормам президента, это Ага. я с Еще вами ни могу одна четко революция в этом обществе не повлияла. совершалась по закону. Это вы Согласен как с юрист вами. можете там рассказывать Кроме, мне что угодно. Я не юрист, я историк. я не В юрист, я истории тоже это не не юрист. имеет большого значения. Распался Советский Союз, Я мы с вами должны согласен. выяснить Я, причины, а не как бы юридический факт, имел ли он как бы законное основание, либо нет. но дело в том, что есть жители, которые не утратили это гражданство, как и я. Пока не существует, государство живет. Оно не имеет органов управления, оно не имеет органов судебной системы. Но оно Ну, есть. живет. То есть у него Оно живет. ничего нет, но оно Но есть. Живет в сердцах. Пепел класса стучит в мое сердце. Очень красиво, образно и эмоционально, я вас понял. И? Ну, я согласен с тем, что часть события. жителей бывшего Я сказал, Советского события. Союза, Да. да, часть жителей считают себя гражданами Советского Союза. Ну, для меня это клиника. Я же вам четко сказал. События, которые произошли с развала Советского Союза, привели вот к тем событиям, которые происходят ныне. Я вот к чему клонил. А, то есть если бы не Вы распался согласны с этим Советский утверждением? Союз, подождите, если бы не распался Советский Союз, то Россия не напала бы на Украину. Или как? Ну, какая-то логическая связь, цепочку постройте Это мне. вы так считаете, Россия? Ну так Вы постройте мне так считаете, логическую что она напала? цепочку, ну чтобы я мог ее либо критиковать, либо поддержать, либо опровергать. Какую-то логическую цепочку постройте. Ну, логическая цепочка заключается в том, что не были утрясены все вопросы между Россией и Украиной. Не были. Территориальные претензии не были Не обговорены, не утрясены. были Ложь. разрешены. Ложь. Не были. Ложь. Почему? Вы Потому что хотите сказать, что ложь. договор подписан Я Путиным хочу в сказать, 2003 я году? скажу сейчас. Ложь. Да. Все территориальные претензии были утрясены. Путин неоднократно об этом заявлял до 2014 года. В 1997 году, я закончу фразу. В 1997 году подписан большой договор о дружбе и сотрудничестве, а в 2003-2004 годах ваш парламент и наш парламент ратифицировали это дело, и все территориальные претензии были утрясены. А то, что вы после этого напали на Украину, как бы, ну да, корни этого лежат и в распаде Советского Союза, потому что он не полностью распался. Он не распался в головах части ваших граждан. Вот в вашей голове он до сих пор не распался. Вот. А то, что не утрясены формальности по поводу границ, это ложь. Все утрясено. Я понял вас, услышал. Тем не менее, вы признали, что причины лежат именно в этом процессе. Да, потому что для вас это война. Это война за сохранение какого-то Советского Союза для части граждан. Хорошо. Для части граждан это восстановление какой-то Российской империи. Вот. А для украинцев это борьба за независимость Украины. А вот Это колониальная замечание война. вам. Замечание вам такого процесса. Вот. Скажите, пожалуйста, хоть одно славянское государство, к каковым относятся Россия, Украина, Беларусь, Нету Сербия, славянских Чехия, государств, Польша, есть Хорватия. славянские языки. Вы ошибаетесь. Сразу. Хорошо, нету Чехии, нету Словакии. Нету Чехии, нету Словакии. Чехия и Словакия есть, славянские? но это не славянские государства. А Это Польша? государство. А какое это? Это государство, где население говорит на славянских языках. Отсюда не следует, что это государство славянское. Тут нету никакой логической связи. Хорошо. Есть Они в государство 18 населенное... веке говорили на славянских языках. Что-что? И в 18 И в веке 18 говорили на веке и славянских сейчас говорят, большинство говорят на славянских Отлично, языках. то Но из государство. этого не следует, что это государство славянское. Я не понимаю, что такое славянское государство. Я понимаю, что такое правовое государство и неправовое государство. А славянское я либо объясняю. не славянское, не надо объяснять. Нету славянских государств. Есть государство, 15 там или 16, где население говорит на славянских языках. Вот это я понимаю. А теперь ваш вопрос. А теперь вопрос. Вот какое из этих государств, где говорят на славянских языках, смогло создать империю?
Было Великоморавское государство в IX веке, мы можем ее Империя. рассматривать как империю. Было Русь как Империю. государство, которое мы можем рассматривать как... Это, знаете, дискуссионный спор. Сначала надо с вами выяснить, что вы и я имеете в виду под словом империя, а тогда уже давать оценку, было ли это империей. Давайте сначала Правильно. выясним, что такое Давайте. империя. Давайте. Метрополия и вассалы. Нет, уважаемый мой, метрополия и колонии, это называется колониальная империя. Такие империи были созданы после великих географических открытий. Это империи, созданные после конца 15 века. Поэтому давайте вы не путайте средневековые империи, либо империи древнего мира с империями раннего нового времени и нового времени, как колониальные империи. Есть понятие, я как историк вам расскажу и людям расскажу. Есть понятие колониальной империи, это империи, созданные после великих географических открытий. Есть понятие, введено, сухопутные империи, это типа империи. Монгольская империя, это типа империи этих самых, Османской империи, это типа Российской империи, Австро-Венгерской империи. Они не имели колониальных захватов на других континентах. Вот. А есть империи времен древнего мира, там, ну, к примеру, империя Александра Македонского Великого и так дальше. Поэтому есть Священная Римская империя германской нации. Поэтому, когда вы используете, ну, я вижу ваш пальчик, я закончу сейчас. Когда вы используете термин империя, понятный для 20 века, для общего распространения, и пытаетесь этот общий термин наложить на какой-то исторический период, отсюда делать какой-то вывод, это называется модернизация истории, в этом ваша ошибка. Так вот, империя, которая не захватывает на других материках своих колоний, не является колониальной империей. А как же Чушь. Аляска и Калифорния? Чушь. А как же Аляска и Калифорния? Чушь. Ну где чушь? Еще раз говорю, Покажите чушь. чушь. Мы говорим о времени, вы говорите поговорить о средневековье, а сейчас вы опять перепрыгнули в новое время. Причем здесь Аляска. Давайте говорить о том, как вы понимаете империю. Вот я вам дал такое определение империи, что есть разное понимание империи для разных исторических периодов. Вы какой исторический Хорошо. период хотите обсудить? Исторический период создания Российской, Русской империи. Нету русской империи. Есть Всероссийская империя 1721 года. И эту империю создавали не только Она русские. раньше. 1721 год. Не рассказывайте мне сказки. В 21 году Сенат Московского царства провозгласил Петра I императором всероссийским, не российским, кстати, а всероссийским и отцом Отечества. До этого не было Российской империи, а в 1721 году она появилась официально. Ну, хорошо. Я И могу дальше ошибаться. что? Ну вот мы пришли к этому выводу, что в России возникла империя. И? И Ну, захват что вы хотите спросить? в связи с этим? территорий на ином континенте не является, Что? как вы сказали, континентальной империей, да? Не есть было у Россия Российской захватила империи... Аляску. Аляску, И- ну, можно считать, что это какой-то период был, когда она захватила. Ну, Но основной период своей и истории... Калифорнию. Но основной период своей истории Россия была континентальной империей, ну да, за исключением, давайте Ну, я не уточним. спорю. Так, и, Я не к примеру, спорю. и Россия была империей. Я ж не против. Дальше что? Давайте когда двигаться Да. поэтапно. Вот теперь к тому, что какое из государств, населенных славянами, смогло создать вот такую империю. Можно такой империей считать Югославию. Это государство, которое создали хорваты по окончании Первой мировой войны. Оно охватило фактически все южнославянские земли. Это в новейшую историю. Историки до сих пор Да. спорят, например, считать Но- ли... Ну, я закончу фразу. Да, Вы такой Я нетерпеливый, просто мне как и скоро я. отправляться. Ну, Я понимаю, отправляйтесь, мне скоро а зачем вы тогда со мной связываетесь в дискуссии Хотелось бы с исторические? вами добеседовать. Если вы как бы... Ну, так у меня на канале. Ну, что делать? У меня на Другого канале, времени. в описании к каналу есть все мои социальные там сети, электронка. Свяжитесь со мной, выберите время, и мы с вами обсудим любой исторический вопрос. А так вы за рулем сидите, меня подгоняете, а я вам должен за 3 секунды объяснить сложные вещи. Такого не бывает.
Я с вами согласен. Все, Я до новых полностью с вами волнующих согласен. встреч, потому что вам же ж куда-то надо. Да. До свидания. Мгм. Всего вам хорошего. И вам того Мирного же. неба вам скорее. Победы надо желать украинцам, а не мирного неба. Я вам выключил после этого звук, потому что все, что вы скажете после этого, мне не интересно. Я с вами распрощался.